дорогие друзья! С вами Павел и Лариса Платоновы. Заканчивается последняя, надеемся, что последняя неделя карантина в Израиле. И сегодняшняя наша встреча пройдет немножко в другом формате. Обычно мы вас приглашаем на экскурсию или путешествие. Сегодня же формат домашней обстановки. Вот так каждое утро, в 7 утра, чуть позже мы выходим с внучкой на подвозку. И коты уже тут крутятся под ногами, орут, ждут своего завтрака. Сейчас возьмем. Вот, смотрите, ночью перевернули наш ящик для мусора. Так, это ты? Это ты тут баловалась? Пойдем. Рыжий красавец пришел. Иди. Все, вперед. Ну, пушистые заморашки. Да. Они у меня здесь появились недавно. Молодые совсем котятки. Имела неосторожность покормить их мамочку. Но она потом всю троицу сюда и привезла. Сама убежала на свое место обитания, а они тут у меня теперь на подкорме. Это мой рыжий красавец, трус. Вот он такой. Хотела бы, чтобы он был у меня в доме, но нет. Он такой дикий, близко к себе не подпускает, но очень красивый. Вон Орликин приблизился. Иди сюда, иди сюда, иди сюда. Подрался уже с кем-то. Вид, конечно, у него свирепый, но он вообще миролюбивый. Иди сюда, Орликин, сюда. Кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Тут будешь кушать. Идем, идем. Вот так, молодец. Кушай, кушай. Есть у нас еще и белка, что-то она сегодня. А, вон она сидит наверху, смотри. Вообще, коты интересное создание. Стоило один раз мне ее покормить из окна. Она все время сидит у нас на окне 2-го этажа. И все, она уже перестала спускаться вниз, ждет себе там еды. Но нет, будем ее учить порядку. Идем, белка. Белка, иди сюда. Федь, наша дворовая кошка. Дворовая кошка живет у нас здесь, появилась котенком, дохленьким, маленьким. Откуда она такая пришла? Худая, худая. Даже не знаю. И совсем не боялась, что интересно. Вообще, это уличная кошка. Разогнала всех моих дворовых котов. Да, Федь? Любит только Орликина, несмотря на всю его свирепость. Вот они вдвоем живут у меня во дворе. 2 моих дворовых кота. Федь и Орликин. Опять в Израиле теплые деньки, после холодных, дождливых и даже с градом. От них осталась только эта небольшая лужица в мангале. А мы опять наслаждаемся солнцем. Во время дождей мои кошечки такие мокрые, несчастные, а я их жалею и кормлю побольше.
Кошек завезли в Святую Землю англичане в начале 20 века в период британского правления над Палестиной. И эти особи имели наглость развестись до 2 миллионов. Такие примерные подсчеты специалистов на сегодняшний день. Скептик может сказать, откуда такая цифра? 2 миллиона, их что, поголовно считали? Конечно же нет. Есть такая статистика. Уличных кошек примерно в 10 раз больше, чем домашних. Да ты что, серьезно? Ничего себе. Домашних кошек у нас 200 тысяч. Соответственно, уличных 2 миллиона. Колоссальная цифра на самом деле. Невероятная. Конечно, место кошки не на улицах города, а в теплом доме. Жизнь уличных кошек очень непростая. Это и болезни, и голод, и обезвоживание, и издевательства, и травмы. Больше всего страдают маленькие котята, большинство из которых не достигают даже годовалого возраста. В Израиле действует общество защиты и охраны животных. Туда можно обратиться за помощью. И, к счастью, есть немало неравнодушных людей, которые постоянно звонят, если существуют проблемы на улице с кошачьим народом. У нас в поселке кошек, если и не любят, то терпят. Это защита во дворе и на улице и от скорпионов, и от змей, и от пауков. Общество защитных животных радует за то, чтобы производить как можно больше операций по кастрации и стерилизации. И что еще не менее важно, находить кошкам дом. Кстати, очень многие израильтяне предпочитают забирать котов или собак из приютов этого общества к себе домой. Подобрать котят с улицы. Есть у нас немало знакомых, которые именно так и поступают. Вам знакомая уже кошка Алиса тоже подобрана с улицы. Нет, не совсем так. Она родилась в 3-м поколении у нас во дворе. А есть у нас и еще один кот в доме – Пуша, Пушкин. С ним вы познакомитесь сегодня. Многие спрашивали, что с нашей елкой, посмотрев новогодний сюжет с участием кошки. Так вот, Алиса 4 раза ее опрокидывала, расшвыривала шарики по всему дому. И сейчас она прощается с елкой до следующего года. Кто уже смотрел наш ролик «Сливовый пирог и кашрут», знакомый с нашей красно-черной кухней. Почему не белая, почему не бежевая? Не просто было привыкнуть. Такая нам кухня досталась от прежних хозяев этой квартиры. Мы уже привыкли к этому цвету. И даже красная кофточка под цвет нашей кухни. А вот к черному полу я привыкнуть никак не могу. Тяжелое наследие прежних хозяев. Черный пол – это просто катастрофа катастроф. Он моется каждый день. И через час он уже не выглядит чистым. На нем видно все. Белое, красное, черное, нитки, сахар, все что угодно и даже вода. Катастрофу эту невозможно устранить только полным уничтожением. Так что если у вас когда-нибудь возникнет желание сделать себе черный пол, никогда, никогда, никогда этого не делайте. Хотя иногда я ловлю себя на мысли, что мой грязный пол все-таки очень чистый, потому что моется он каждый день. Дорогие друзья, поскольку мы пригласили вас к нам на домашнюю кухню, как вы уже догадались, мы будем сегодня что-то готовить. А готовить мы будем с вами курицу и по очень легкому и доступному рецепту. Что самое главное для меня – легкому. Это курица с оливками. Вот уже готовый конечный результат. Израильтяне занимают 2-е место в мире по потреблению мяса кур после Америки. А в цифрах это примерно 29 килограмм в год на душу населения. А яиц? А яиц почти 300. Совсем точно 293 яйца в год на человека. Израильтяне не страдают аппетитом, впрочем, как и мы. Мясо кур гораздо дешевле, чем мясо рыбы или мясо говядины, и, соответственно, более распространенное и всегда на столе. Но наступает время, когда уже не можешь ни слышать, ни видеть, ни тем более пробовать, все надоело. И вот этот рецепт, опробованный нашей дочкой, нам очень полюбился, понравился. Курица с оливками. Готовится очень просто и очень легко. А теперь знакомьтесь, это наш британский кот Пуша или Пушкин. Пришел проверить, что происходит на кухне. Ися, ты пришел проверить, что происходит?
Теплицу проверили, что происходит. Киш, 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 киш. Что такое? Киш, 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 киш. Вот я такой красавец. А мы готовим. Консервированные оливки без косточек промыты и уже в кастрюле. Половинку лимона делим еще пополам и выдавливаем сок. Добавляем чайную ложку куркумы. И кипятим под крышкой в небольшом количестве воды порядка 40 минут на слабом огне. Вот у нас уже подготовленная курица, чеснок 6 зубков нам надо, паприка и куркум. Паприки столовая ложка, куркумы пол чайной ложечки. Ну и в кастрюле уже разогревается четверть стакана масла. Продавленные чеснок и пряности слегка обжариваем в масле и сразу кладем курицу. Чеснок ни в коем случае не пережарить. Еще я добавляю немного пряности Филадельфия, но это не обязательно. Каждую сторону обжариваем по 1 минуте. Забрасываем 2 порезанных кубиками помидора. Растворим столовую с горкой ложку куриного бульона в стакане воды и выливаем в кастрюлю. Еще чуть меньше половины стакана воды. Все. И накрываем крышкой. А где же оливки? А про них я почти забыла. Заранее с оливок была слита оставшаяся вода и убран лимон. Конечно же, необходимо добавить и оливки. Наше блюдо будет еще готовиться порядка 40 минут. И как вы уже догадались, сейчас я буду говорить об оливках. Вы видите, в моей руке в чашке зеленого и черного цвета эти прекрасные плоды. А это оливковое масло. Ведь оливки – это важнейшая сельскохозяйственная культура, которая наряду с финиками выращивалась уже в библейские времена. Для получения 1 литра масла экстра-класса, полученного первым холодным отжимом, потребуется от 5 до 8 килограммов отборных оливок. Это масло густое, темное, нерафинированное и с горчинкой. Хочу сказать, что это масло годится только для салатов, потому что при жарке, при нагреве, оно уже теряет свои свойства. Да, и хранить его в холодильнике тоже не стоит. Израильское оливковое масло почти не экспортируют. Самим нужно, но и потребляем мы его не так уж много, в среднем 1,5-2 литра в год. Очень хорошо просто даже такое вот экстра-классное масло залить в чашку и макать хлебом. Весьма вкусно, правда, Ларис? Мясо курицы кипит на умеренном огне, вода постепенно выкипает. Но в течение 35 минут крышка закрыта. В ходе всевозможных перерывов оливки куда-то таинственно разбежались. Я думаю, вы понимаете, куда. Вообще олива – это дерево долгожителей. Есть такой интересный факт, что после 500 лет роста у оливы перестают образовываться годовые кольца. В арабской деревне в Галилее есть дерево обхватом аж 9 метров. А самая известная олива – это оливы Гефсиманского сада. Кстати, они растут из корневых систем, которым более 2000 лет. Гефсимания – это маслобойня. Сейчас в Израиле более 150 маслобоин. Больше всего оливковых рощ растут в Галилее. Через 35 минут наступает заключительный этап. Обогащаем блюдо зеленью. У меня кинза. Уменьшаем температуру и под открытой крышкой доводим до полной готовности еще 10-15 минут. Ну вот, как выглядит конечный результат. Ну что ж,
Когда такое шикарное блюдо готово, осталось его, как говорится, попробовать, что я сейчас и сделаю. Не дожидаясь обеда и гарнира, сниму пробу с этого прекрасного блюда. Потрясающе! Ребята, это стоит приготовить, уверяю вас. Класс! Обед наш готов, и мы вышли на улицу выпить по чашечке кофе. Дорогие наши верные друзья, те, кто досмотрел это видео до конца, напишите, как вы относитесь к подобному формату встреч. Видеопутешествия ни в коем случае не отменяются и будут продолжаться. А мы ждем ваших комментариев, лайков, если видео понравилось. Становитесь спонсорами нашего канала. Благодарим тех, кто уже оформил спонсорскую подписку. А на сегодня все. Будьте здоровы, счастливы, благополучны и оставайтесь с нами. Мир нашим сердцам. До новых встреч.